Идем выживание в лесу. 20 выживание в лесу 24 часа челлендж. Идем пока ищем место. Слушай, пролон. Рулон, туалет, рублон, дон. Матрас. Да, можно на нем поспать, кстати. Ребята, мы нашли местность. Давай, помогай чищать. Я оператор. Сюда он, давай чищай. Столы. Помогаю. Я думаю, надо дом на дереве построить. Да не, нормально. Я думаю, идея не хуйная, кстати. Ты ж так думаешь? Что такое? Что-то не пойму. Уже готов, ебать. Вот эти нижние бы убрать просто, да? Я не заснял ты данную видео фрагмент, потому что выключилась камера. Камера не запечатлела данный и видео момент. Ради вас, подписчики, мы подписота. Нас видно? Ребята, напишите в комментариях, нас видно? Да. Напишите в комментариях. И поставьте лайк под каналом, там внизу ссылочка, короче, и внизу комментарий, кстати. И напишите в комментариях, вы когда-нибудь делали шалаши, когда убегали от родителей? Когда-либо убегали со школы? Либо вас когда били дома сосед Юрия, и вы убегали, напишите в комментариях, такой был. Да, когда вас били забавный комментарий. Да, когда вас били родители, и вы сбегали домой из дома на улицу, чтобы сделать шалаш. У нас уже получается почти 2 реку, идти колотить. Оцените наш шалаш в комментариях, еще раз повторюсь, потому что мы стараемся для вас, делаем контент. Давай, вот они. Ребята, и мы построили наш шалаш. Да, к сожалению, наша камера выключилась, и мы начали снимать на новую камеру. Как вы видите, наши сломали тоже. вот видите, у нас такой шалаш. Рассказываю историю. Вот. Да. И мы уже тут переночевали, но да. у нас не зафиксировался данный фрагмент, потому что уже утро, вот как видите ли. Да. Солнышко. И нам пора уже собираться в новый путь. Ну вроде сохранился фрагмент какой-то. Надеюсь, да, что сохранился, как мы спали, потому что у нас был костер, мы поймали рыбу. Да. Вот недалеко. Тут был костер. Тут мы спали всю ночь. Да. И все это, надеюсь, данный видеофрагмент сохранился, и мы будем дальше пилить для вас особый контент, потому что, ну так не в кайф, не по кайфу, когда мы стараемся, а камеры и приборы ломаются, и вообще от мы снега. Так стараемся, сбежали со школы и потратили в свое время, чтобы построить этот шалаш, провести тут время, поймать рыбу, это все же тоже время и дело, короче... Может, сохранился фрагмент, как мы, да, и как мы ночью. Точняк, ночью к нам пришел медведь бурый. Да, сейчас я посмотрю, может быть, сохранился, я вставлю в монтаже. Всем пока. Пока. Да, сейчас ночь. Ребят, сейчас. Медведь. Да, как видите, ночь на улице. Медведь где-то тут. Вот он!